Такое вот интересное тут здание. Это бани коммерческие. Вот, и такой антураж, вот такой будет такая огромная печь. Конечно, потом покажу. Пока мы делаем первый этап, черновая кладка, отделка будет уже вторым этапом. Вот тут у нас такой огромный камин. Он будет имитировать русскую печь, такую прямо огромную русскую печь. Потом, конечно, попозже покажу. Вот, дымоход будет сюда в стену уходить. Вот сейчас пока на таком этапе. Но камин это только облицовка кирпичная. Вот здесь будет стоять топка остов. Вот как-то так. Это такой огромный такой дровничок. А сверху у нас будет, вот здесь, видите, выходит трубы теплого пола. Сверху у нас будет лежанка. Но лежанка, она как бы не тоже имитация. Она будет нагреваться теплым полом водяным. Камин растет. Вот, возникают некоторые вопросы. Вот тут мы забыли вентрешетку поставить. Сейчас я привез вентрешетку. Мы поставим и это. Сейчас дизайнер подойдет, мы обсудим ее размеры, обсудим толщину отделочного материала, чтобы нам сразу топку закладывать. Здесь будет топка остов стоять. Она уже закуплена. Вот. И здесь слишком большой у нас дровник. Ну, почти 2 метра, без 2 сантиметров 2 метра. Вот. И сейчас я обсуждал это, был на совещании, обсуждал, чтобы у нас посередине сделать еще одну перемычку, не до конца, но где-нибудь на 2/3 сделать еще опору для перемычек. Вот, как-то так. И здесь вот ребята сделали окошко. Вот это окошко, туда заведется трубы теплого пола и потом пойдут на лежанку у нас. Ну вот как-то так. Согласовали опору, значит, под дровник. Но здесь декоративно будет закладываться с фасада все дровами, поэтому опоры этой не будет видно. Так, вот у нас камин уже, ну нельзя сказать, что полностью подходит к концу, но уже достаточно близко. Теплый пол уже сделали. И сейчас вокруг обойду. Покажу, здесь лежаночка. Ну, дальше уже деревянная работа плотников. Вот, топку поставили. Сейчас защитили ее ОСБ, чтобы не сломать в процессе. Вот там сделали проем под решетку. Ну и сверху тоже будет. Сейчас я дымоходы привез, ребята разгружают. Завершается работа над камином. Вот его тыльная сторона так выглядит. Здесь, как я уже показывал, огромный такой дровник. Вот. Там вот сверху вот лежанка, ограждение лежанки. С двух сторон ниши под самовары. Уже кабеля выведены. Вот, и сейчас я приехал замерить рамку вокруг топки. Вот, ну, несколько дней у нас уйдет на изготовление рамки. Но в целом вот уже камин движется к завершению в таком деревенском небрежном стиле мазанки. Вот, ну, достаточно стильно получился. Вот сейчас я вам покажу, тут у нас еще лесенка на лежанку. Вот такая, там лежанка просто огромная. Почистится, потом туда маты уложится. Вот она подогревается. Это все имитация. Здесь, конечно, изразцы еще почистятся, пока замазано. Но в целом как-то вот так вот это все выглядит. Вот так вот, ребят, ну, близится к завершению. Давайте еще один раз ракурс покажу. Так, ребят, я в бане. Здесь уже жарко во всем помещении. Но здесь, конечно, не так жарко, не в парилке. Но тем не менее, вот я пришел растапливать, первая растопка камина после испытания. Вот, сейчас
как это сейчас уже выглядит в таком брутально мазанном виде. Вот мы видим, уже самоварчики стоят, подсветочка, лежанка, маты уложены, чтобы люди могли здесь лежать, отдыхать. Вот. Ну и сейчас я заказчику объясню, покажу, как пользоваться камином. Ну и на этом мы пожмем руки и пожелаем друг другу удачи. Сейчас еще с тыльной стороны покажу финальный результат. Ну вот, но вот так это все выглядит. Ребят, ну здесь такой стиль грубый, брутальный. Поэтому не говорите мне, что это так вот намазано. Это так и должно быть. Ну вот и все. На этом история с этим камином закончена.